Скрипят двери. Обычно это бывает в шарнире или тяге ограничителя. Многие мажут обычной ВДшкой, литолом, либо силиконовой смазкой. Но это обычно ненадолго помогает. Хочу показать смазку, которая на полгода хватит точно. Смазка на основе тефлона. Тефлоновая смазка. Брал ее за 300 рублей. Марка и название не панацея. Подойдет любая смазка, лишь бы она была на основе тефлона. Сама смазка выглядит вот так. Этой смазки хватает надолго. Я обычно мажу осенью и весной. Хватает на полгода. Обеспечивает максимальную защиту от агрессивного воздействия технических жидкостей, влаги, перепадка температур. Низкий коэффициент трения имеет, удаляет загрязнение, формирует антистатический барьер, защищает от налипания пыли, песка, льда и других твердых частиц. Превосходное средство для дроссельных заслонок, карбюратора, штоков, телескопических антенн, дверных петель и личинок замков автомобиля. Чудо-смазка. Мажем тягу ограничителя и петли. После того, как помажем, дверь необходимо разработать. Вот как-то так. Спасибо за внимание.